Вот два друга, один серый, один белый. Смотрите, живут здесь. Так, напряглись что-то. Интересно, если подойти, они наваляют или нет. Здравствуйте. Ух, и глазки голубые. Смотрите, какой красавчик. Два гуся живут на набережной, на такой. Вот такая набережная. Один там плавает еще. И тут еще один напрягся стоит. Да ладно, я вас не буду обижать, что вы. Красавчики.